Эрнесто де ла Крус, величайший из музыкантов, каких видел мир. На этой самой площади молодой Эрнесто де ла Крус делал первые шаги к тому, чтобы стать любимейшим музыкантом Мексики. Он был никем забытым богом городишки Санта-Цицилия, но когда он играл, то сердца наполнялись любовью. Он снимался в кино, играл на крутейшей гитаре, умел летать и сочинял лучшие песни на свете. Вернусь к тебе. Он прожил жизнь, о которой можно только мечтать. И которая эффектно оборвалась.